Сергей Асланян. Сергей, здравствуйте, добрый вечер. Добрый вечер. Начну с такой свежей информации. Издание Bloomberg пишет, что Путин готов на обмен территориями, но хочет добиться нейтрального статуса Украины на переговорах с Трампом. Якобы издание пишет, что источники из Кремля утверждают, что Путин готов обмен территориями на этот компромисс, но он хочет, чтобы не то, чтобы Украина никогда не вступала в НАТО, даже никаких связей не было с НАТО, и также уменьшение армии Украины. Сергей, вот хочу вас спросить, потому что Трамп уже говорил о том, что ошибка Байдена была то, что он якобы дал надежду Украине на вступление в альянс. Что вы думаете по этому поводу? Как вы считаете, как может Украина согласиться на остановку войны, не имея никаких гарантий безопасности? Самую большую совершила ошибку Ангела Меркель, когда посчитала, что из обезьяны можно сделать человека, и на Путина смотрела как на полноценного партнера, подразумевая, что ее хорошие отношения, а следом и германское хорошее отношение сделает сначала из Путина приличного, а потом, возможно, и из России. Дальше все остальные политики так или иначе тоже ошибались, и каждый раз, в общем, приходили не к тем выводам, на которые надеялись все остальные. Когда вдруг откуда-то, не от самого Путина, а якобы у Блумберга есть данные о том, что в Кремле готовы рассмотреть расставание с землями, Путин, он схематически очень примитивен. Он изощрен в интригах, но в целеполагании он абсолютно прост, как кирпич. И для него предъявить победу, это означает где-то что-то методом грабежа добыть. Чужой кошелек, отрезанную голову, чужую землю. И очень странно вдруг такое удивительное изменение, когда даже 5 чужой земли захваченное уже считается признаком победы, предвестником немножечко еще и точно будет враг разгромлен. И здесь появляются какие-то американцы, которые говорят, да нет, ну что, вы знаете, Путин, он такой на самом деле цивилизованный, мы с ним тут поговорили, хороший пацан оказался, он сказал, да пожалуйста, забирайте, ну есть единственное, что более весомые политические требования. Ну и, конечно, ряд ошибок, которые вот вы, американцы, допустили, потому что совершенно необоснованно обнадежили Украину. А на самом-то деле только нам решать, как быть, и вот это является предметом наших переговоров. То есть мы здесь видим, во-первых, довольно странную позицию, которую очень тяжело как-то объяснить, с чего вдруг Путин, для которого, собственно, задача поубивать как можно больше людей и хапнуть как можно больше земли. Отказывается, ну, как минимум, от второй задачи – хапнуть землю. Но зато тут потихонечку начинает из шкафа вываливаться скелет, более точно обозначающий, что же на самом деле думают в Кремле и зачем была эта война. Она была изначально для того, чтобы аннулировать Украину. Аннулировать ее методами уничтожения фашизма, террора и гусеницами танков. Мы вошли в эту землю и уничтожили все, что можно. Поубивали всех, ограбили всех, стиральные машины вывезли все до последней, и это теперь наша земля, и здесь будет теперь реять русский флаг. Чуть-чуть доктрину пришлось немножко модернизировать. Почти все то же самое. Единственное, что, наверное, уничтожать все не получится. Но государственности мы, тем не менее, даже не завоенную, но по воле американцев покоренную землю лишим. И американцы, знаете что, у нас тут есть такое очень хорошее предложение. Давайте так, вы тут можете даже не советоваться с украинцами, вы просто нам возьмите и украинскую государственность аккуратненько засуньте в холодильник, пусть она там лежит. Ну и мы уж тут дальше разберемся. Когда враг не получил в нос, так конкретно, он до последнего думает, что, во-первых, он управляет ситуацией, во-вторых, ну это же нормальная переговорная позиция. Сейчас я расскажу вам, как вы должны в отношении третьих лиц, то есть американцы, по просьбе русских, взять и сделать для Украины новую конфигурацию существования. Ну, нормально же, да? Переговоры же, собственно, об этом. Хороший мирный процесс. Россия за мир. У этого мира есть свои точные совершенно очертания, которые проистекают из наших требований. Государство Украина существовать не должно. Арабы также по поводу, иранцы, по поводу Израиля. Иран как раз и заявляет, что одна из внешнеполитических задач государства Иран в том, чтобы уничтожить Израиль. То есть есть целая страна, в которой это официально. Значит так, сегодня мы режем всех евреев, и завтра гусеницами танков забираем под себя всю их территорию. Ну вот для этого мы государство Иран. Для этого у нас есть определенные
предпосылки, у нас есть четкие совершенно обоснования нашей правоты, осталось только чуть-чуть поднатужиться и поубивать как можно больше. Там сколько их? Всего 10 миллионов? Да мы справимся. Вот у России практически слово в слово совпадающая идея, которую ни в коем случае никто так не формулирует. Ну что вы, это страшно. Наши цивилизованные люди, в отличие от иранцев, которые галстуков не носят, но мы-то, смотрите, у нас даже рубашечки беленькие, смотрите, какие у нас роликсы, мы-то знаем толк. Поэтому, значит так, никакой Украины, это все наше, и дальше уничтожение государства, которое гусеницами танков не состоялось, мы с вами обсудим на переговорах за спиной у Зеленского. Ничего себе так скелетик из шкафа выпал. И все это, как и принято при советской власти, как это принято в обществе, выстроенном, которое на самом деле касается абсолютно каждого живущего в России. Каждая маленькая девочка, каждый маленький мальчик, выросший во взрослого, он помнит, что с самого детства все вокруг за него насильственно решали его судьбу. Идти в кружок пения или в кружок танцев. Дружить с Машенькой или дружить с Димочкой. Ходить по этой стороне улицы или по той. И каждый раз, когда где-то какое-то собрание, там, родительское собрание, например, хвалят или ругают, в третьем лице, как про чемодан. Ты, Вовочка, это, нам не мешай. Мы вот сейчас обсудим твое поведение. И мы сейчас скажем тебе, что делать. И, Димочка, ты тоже, пожалуйста, дверку-то закрой с той стороны. Тут, видишь, взрослые дяди разговаривают о серьезных делах. Че тут, Димочка, пришел? То, что это касается тебя напрямую, из этого не следует, что мы тебя тут будем слушать. И, Димочка, пошел нафиг. И Украина. Вот тут у России, серьезная такая Россия, вот тут с Америкой такая серьезная такая Америка. Есть о чем поговорить. Вот, перетереть за базар. Так что ты в стороночку отойди. И удивительно то, что мы здесь потихонечку уже получаем не просто информацию. Ну, вот есть некая данность, мы о ней прочитали. Мы получаем еще и интерпретацию. Потому что, как Уоллс, например, сказал о том, что все же согласились с тем, что землю Украине возвращать-то и не придется. Ну, правда, коррективочка вышла, такая небольшая поправка, что вроде Россия готова к этому. Но, кроме того, что одна из сторон, только-только входящая, включающаяся в этот процесс, американская, начинает более-менее на зуб пробовать эту проблему и понимать, что она совершенно неугрызимая, как у Антона Павловича Чехова, неугрызимые котлеты. Была такая у него хорошая шутка. Вот Украина такая же неугрызимая, проблема неугрызимая, и война неугрызимая, и мир совершенно тоже неугрызимый, непонятно, что с этим делать. Но, входя в тему, уже сразу выносится решение. Ну, земли, значит, так отдавать не будем. Путин сказал, что без Украины, да, сядем, поговорим. И да, конечно, ну что, Байден наворотил дел. Он там не справился, здесь не справился, и Украину почему-то обнадежил. И подача такая, что это все должны принять. То есть вот этот новый фашистский порядок, когда где-то какой-то гопник из подворотни пришел просто, вселился в квартиру Марьи Ивановны и сказал, я здесь живу. А Марья Ивановна-то где? Утопила ее. Ну да, хорошо. Ну ты в ЖЭК-то зайди, пропишись. Там у нас как раз сейчас в ЖЭКе Америка. И Америка тебе скажет, что если ты Марью Ивановну утопил в унитазе, а тело выбросил на помойку, так это нормально, квартира-то твоя. Подумаешь, там, хапнул землю, убил, ничего страшного. Мы-то с этим согласны. И мир-то с этим. А мир почему не соглашается? А мир никто и не спрашивает. И есть какая-то такая очень смешная организация, про которую мы давно не слышали. Кажется, она называется Организация Объединенных Наций. А ей вообще сказать нечего. Ни по какому поводу, никогда. И даже по столь существенному, как нынешний. Америка же есть. Зачем тогда ООН нужна? Мы тут в ООН потихонечку будем своими международными организациями, палестинцы, там, Хамас вооружать, там, и евреев резать, им помогать. А война в Украине, да нам сказать-то нечего. Никакой резолюции, никаких даже предложений. То есть и никакого голоса здравомыслия. А с каких это пор международное право признает возможность оккупации чужой земли, присвоения чужой земли и решения судьбы этой земли без участия тех, чья она на самом деле. Да нет, просто так принято. И Америка это подтверждает. И советники Трампа именно об этом и говорят, что мы страничку-то перелистнем. Было, конечно, там поубивало кого-то.
Да-да, мы очень против крови, знаете, там такие страхи. Мы тут в Википедии посмотрели, там такая чудовищная статья, там такие картинки, прям кровь в жилах. Да, кстати, на обед сегодня в 17:00 не опаздываем, да? Так вот, значит, все это обнуляется, и теперь мы диктуем новый порядок. И диктуем его почему-то, совпадая с требованиями скелета из путинского шкафа. Сергей, вот вы вспомнили об Организации Объединенных Наций, да, она бездействует, она вот после полномасштабного вторжения понятно, что она ни на что не может влиять. Мне также кажется, Сергей, что 5-я статья НАТО, она больше пугает самих членов НАТО, нежели там тот, кто угрожает Альянсу. И вот в этих всех условиях, когда нет никакой архитектуры в мире безопасности, да, ничего, все разрушено, ничего нового не придумано, приходит Трамп, и после 5 ноября, до 5 ноября, он этого не говорил, после 5 он начинает риторику экспансии. Панамский канал, Мексиканская затока — это американская затока. Ну и Гренландия, слушайте, я ее хочу присоединить, если нужно будет войска, я так понимаю, тоже можно их воспользоваться и своей армией. Он же не исключил того, что в военный сценарий может быть. Я к чему веду? Не напоминает ли вам, Сергей, то, что делает и говорит Трамп, а вот я проговорился, самого Путина, да? Илон Маск, Медведев, Путин, Трамп. Вот он тоже так хочет поделить мир. И как это Кремль воспринимает? Как вот наш гопник, наш член, который войдет в кооператив «Озеро» новый, или они ужаснулись, подумали, что опа, есть тот, кто может играть по правилах Путина, имеется в виду без правил. Как в таких случаях пишут, совпадения не случайны. Потому что мы видим, что на самом деле, и многие об этом говорили, Трамп очень хорошо относится к Путину, с интересом за ним наблюдал. И для того, чтобы Трамп оказался президентом Соединенных Штатов Америки, причем второй раз подряд, ему нужно было очень серьезный карьерный рост положить довеском на чашу весов, потому что у него огромный бизнес, это человек удачливый в деньгах, и вот именно в конфигурации практически олигарха он становится политиком, очень нехарактерным, очень таким нетрадиционной ориентации политиком в истории Соединенных Штатов Америки, и он смотрит, что рядом-то сценарий совершенно другой. Без денег, без талантов, без способностей. Не просто президент, а царь. Причем 25 лет подряд. И так шикарно обставляет все на бумаге, что все по закону. А закон, он же как раз хорош тем, что может продиктовать. Не обсуждается вопрос справедливости закона, обсуждается факт, закон. И Трамп, который, ко всему прочему, уголовник, и это доказано, то есть это первый президент Соединенных Штатов, который сейчас на инаугурацию придет уже с приговором суда. Суд признал его виновным. Ну, там довольно большой срок, увесистый, увлекательный. То есть уголовник будет править страной. Но этот уголовник для того, чтобы прорваться к безнаказанности, к власти, должен был играть по правилам, которые не он писал. Путин играет по правилам, которые он писал. Он взял их и придумал. И позволяет себе все, что угодно. И выясняется, что это не повод ужасаться. Оказывается, это причина зависти. И выясняется, что на самом-то деле Трамп завидует Путину. Что Путин гопник безнаказанный. Причем гопник без бэкграунда, без денег. У него даже порток нету. Он какой-то там чемодан носил. Сейчас-то понятно, с чем за ним носит чемодан. А тогда там были всякие ценные бумаги. И тем не менее, этот портфель носил будущий президент. Трамп никогда ничей портфель не носил. Трамп всегда был совершенно другого веса. И весь его вес, все его таланты, вся его харизматичность, они не идут ни в какое сравнение. И не позволяют ничего из того, что позволительно Путину, который вообще никто. И Трамп, конечно же, будучи очарованным наглостью Путина, прекрасно отдает себе отчет в том, до какой степени Путин ничтожество. Но это ничтожество может себе позволить все, что угодно. Раньше ничтожество вели себя скромнее. И на веку того же Трампа, ну, например, есть Ким III наследный из Северной Кореи. Он негодяй, у него концлагерь, у него нету жизни в стране, ни для кого, кроме него. Ну, душегуб. Но при этом он по-любому не выплескивается за периметр. Он тихо негодяйствует у себя где-то там. Ну, зарезал, убил, там, съел кого-то, человеченку любит. Но это все у него внутри страны. И мир это не беспокоит.
И, в общем-то, никто не завидует и не говорит, вы знаете, я бы хотел быть как Ким Чен Ын, потому что это интересный руководитель, который позволяет себе больше, чем все остальные, ему за это ничего нет, и мне нравится его безнаказанность. Нет, все-таки уровень, результат и сама по себе ситуация, ну, посмотришь на этого Кима, и понимаешь, я не хочу быть таким. А как Путин хочу. А вот так вот взять и плюнуть вообще на весь мир. Причем кто? Человек, который даже не ровня, и американский президент, который всю жизнь положил на то, чтобы стать президентом, он не может себе позволить то, что позволяет себе Путин все 25 лет. При том, что Путин, конечно, не все 25 лет был сразу таким. Нет, его вырастили. Все те же участники, кто ему жмет руку сейчас, переговорных процессов на планете Земля, они как раз его воспитатели. И это невероятно завидно. И мы видим, что Трамп, который напоминал Жириновского, все больше становится человеком, похожим на Путина. Я тоже хочу беспредельничать, я тоже хочу устраивать свои войны, я тоже хочу, чтобы всю планету от меня трясло. Потому что в этом величие, в этом суть власти, в этом самое главное, ради чего ты становишься руководителем, а в данном случае Америки, в скобочках, планеты Земля. Раньше такое было непозволительно. Теперь на примере Путина стало понятно, что все это съедят, проглотят, промолчат. И Путин, который воевал с Грузией, Путин, который вел свои войска на экспорт в Сирию, а руку-то ему жмут, а кредиты-то ему дают. То есть ничего страшного. Раньше как-то было неудобно и считалось, что за плохое поведение общество от тебя отворачивается. А сейчас выясняется, что нет. Общество, во-первых, не существует, это ничтожество. И уж стесняться перед ними, извиняться, тем более было бы странно. А вот так как Путин, не всем можно, а я хочу и буду. И в одну секунду мы получаем совершенно другого Трампа, у которого точно совершенно калькированная стилистика Путина. При том, что Путин никто, а Трамп все. Но даже это все дико завидует гопнику из подворотни. Вот, кстати, Сергей, если говорить о том, что Трамп завидует Путину, и он хочет играть по правилам, которые писал Путин. И мы также знаем, что Трамп хочет как-то перепрыгнуть Путина, потому что он хочет надавить на него и на Украину, чтобы окончить войну, о чем он говорил, что он хочет закончить все войны. Но здесь маленький, мне кажется, есть нюанс, потому что, вот вы вспоминали, Путин 25 лет у власти, а Трамп пришел только на 4 года. И если он скажет, там, я ударю по энергетике, и вот эти санкции 10 января Минфина Соединенных Штатов Америки, Путин может просто пересидеть Трампа. Может ли быть такое? Конечно, именно так и будет. Потому что, в отличие от Трампа, Путин вечен. Вечен как физическое лицо. У него период дожития 700 лет ему обещал Минниханов, владелец Татарстана. А во-вторых, он, конечно же, его пересидит у власти. И Трамп, тем более в этой связи, должен спешить. Он должен успеть нагадить всей планете Земля гораздо быстрее, чем мог это себе позволить Путин. Потому что у Путина, в конце концов, у него ведь планы напасть на Украину были... Ну, так получилось, что ковид помешал. Сначала военные учения натовские в Европе, а потом ковид. Пришлось, ну какая разница, не поджимает абсолютно время. Выберись немножечко из графика. Будем убивать украинцев не в 2020 году, а в 2022. Ничего страшного. Поубиваем столько же. У Трампа такой возможности нет. Поэтому о том, что думал Путин, о том, как он вынашивал, прицеливался, пробовал на зуб очередную тему, очередную страну, мы узнавали постепенно по мере реализации. А Трамп заявляет все то же самое, заранее еще даже не получив скипетр и державу. Он уже говорит о том, что, значит так, планета, приготовься, сейчас тебя будет от меня трясти. У меня тут географические новые открытия, мне нужна Канада, мне нужен там Мексиканский залив, мне нужна, конечно же, Гренландия. И тут же заработал законодательный принтер, потому что, смотрите, оказывается, в Америке уже есть закон, позволяющий торговать Гренландией. То есть теперь Трамп звонит в Гренландию и говорит, значит так, гренландцы, у меня есть закон, я имею право вас купить. Он говорит, а мы не продаемся. А мне какая разница? У меня закон. Я же не какой-нибудь там фашист. Я же по закону. У меня же по букве закона. Еще только-только вот начинается биография Трампа номер 2, следующего срока его. А уже все продумано. Уже очень хочется. Вот у него-то как раз нету времени. Его поджимает.
Поэтому, ну, как Путин каждый год рассказывает о том, что времени на раскачку нет, это как раз вот опять-таки очень неприглядное, удивительное совпадение. Трамп живет по принципу, который ему так долго в новогоднем поздравлении несколько лет подряд, десятилетий подряд рассказывает Путин. Времени на раскачку нет. Сергей, также известно уже, что 17 января в Москве представитель Ирана, да, президент их, подпишет с Путиным соглашение о сотрудничестве, но только сейчас стало известно, что там не будет оглашаться или подписываться какой-то военный альянс, это не будет такой договор, как с Северной Кореей. И что самое интересное, Иран, казалось бы, это такое самое зло, да, самый центр зла, он якобы отказывается признавать аннексию Крыма и других территорий Украины. Насколько это для вас неожиданно, или все же пытается Иран, и это нормально, усидеть на двух стульях? Почему Россия по сию пору не осчастливила Иран ядерным оружием? Ведь Ирану-то, собственно, очень это надо. Для того, чтобы Израиль уничтожить, для того, чтобы повоевать всласть. И он такой партнер, который никак не может понять, что же России предложить. И он России вот Су-35 купил и пытался расплатиться, ну, хоть чем-нибудь. Политическим влиянием. Какое у Ирана политическое влияние? Автомобилями. Не смешите мои тапочки. Какие в Иране автомобили? Это же пародия, они хуже «Жигулей». Иран ничего не мог предложить. Но Иран при этом очень надежный, потому что так или иначе шахедами он же смог угодить. Он может договориться с Америкой о том, чтобы американская электроника убивала украинцев, подсобранная где-нибудь у того же Миниханова в Татарстане под названием «Герань-2». То есть так или иначе и нефтью поторговать, и оружие предоставить, и те же самые шахеды завести. И все никак Россия почему-то, ну никак абсолютно, не идет на то, чтобы вот прямо сейчас уже у Израиля, у главного врага Израиля, у Ирана появилось ядерное оружие. То есть где эта дружба финализируется? Почему она конечная? Когда два президента тому назад страной, ну, тихонечко, насколько Аятолла позволял, управлял Ахмадинежад, Ахмадинежад – это тот, кто ненавидел Советский Союз. И когда был кризис 1979 года, и иранцы пошли громить американское посольство, не все собирались громить иранское. Половина хотела громить советское. Советский Союз аннексировал Иран в 1941 году. В августе 1941 года Красная армия вторжения уничтожила государственность в Иране. Красная армия помогала их на этом театре военных действий главный союзник Великобритании. То есть вот еще только ленд-лиз толком начинался. Августовские тяжелейшие бои, когда Красная армия бежит всю Европу, всю европейскую часть отдавать, Белоруссию, Украину, уже к Москве. Августовские бои – это уже выход как раз группы армий «Центр» напрямую на Москву. Гудериан уже, конечно, в бинокль еще не видит, но август – это уже когда было понятно, что следующая крупная битва будет не за Минск, там, не за Брест, не за Киев. Следующая крупная битва – это за Москву. И в это самое время Красная армия огнем и мечом утверждает свой главный штандарт красного кровавого цвета в Иране. Персии тогда. И взяли, хапнули, аннексировали. И так получилось, что Иран остался без государственности, без власти и без своего шахиншаха, который почему-то умер. А Иран это не забыл. Россия помнит иранские войны, она помнит своего посла, она помнит, как погиб тот, кто для всех остальных писатель Грибоедов, а на самом деле не писатель, не только писатель. Его убили. И после этого как раз одним из крупнейших алмазов на планете Земля выкупили себе право отложить войну. Но эта война все равно пришла. Она пришла в 1941-м. Советский Союз уничтожил Иран. Это осталась некая земля, в которой иранцы не были хозяевами. Хороший исторический след. И нынешняя Россия и Путин прекрасно понимают, что если они Ирану дадут оружие, то же самое, как Брежнев тоже это понимал, Андропов это понимал, Горбачев это понимал, Ельцин это понимал. Во-первых, Иран тут же это оружие продаст, и во всем мире не будет монополии, потому что советским ядерным оружием будут располагать абсолютно все, кому Иран его продаст. Во-вторых, скорее всего, первый удар будет как раз не по Израилю ядерным оружием, а по Советскому Союзу. Ну и в-третьих,
Это не те игрушки, которые можно позволять столь ненадежным и сиюминутно меняющим направление своего придыхания и доброго взгляда людям. Ненадежные партнеры. И поскольку все забыли уже, что, оказывается, у Ирана нету причин любить русских. Иран с Россией враги навек. И абсолютно все предыдущие события не забыты. А уж история с 41-46 года и подавно. Это в Советском Союзе ее никто не знает. И все как-то не очень понимают, а почему Тегеранская эта конференция была? Сталин, который был трус, который боялся высунуться в принципе за охраняемый периметр, позволил себе первую и единственную заграничную командировку. В Иран поехал. Да больше не было никакого Ирана. Он с таким же успехом мог в Алмату поехать. А он поехал в Тегеран. И поэтому была знаменитая Тегеранская конференция, про которую тоже как-то в историческом контексте принято говорить, что это была за границей, там были немецкие шпионы. Но немецкие шпионы даже и по Кремлю ходили. И это было очень опасно. И героизм и мужество товарища Сталина, это была такая страна, а там еще, кстати, враг был англичане. Да нет, это была Союзная Республика. И причем по договору с англичанами после окончания войны, ленд-лиза, поставок, Иран за ненадобностью возвращали иранскому народу, иранскому правительству. И Россия должна была оттуда уйти, Советский Союз должен был покинуть. А Советский Союз отказался. И англичанам стоило огромных усилий, чтобы в 1946 году пинками выгнать оттуда Советский Союз и Красную Армию. Ну, тогда уже начиналась холодная война, уже можно было всерьез перевести ее в стадию горячей, причем все опять-таки забыли, что очагом напряженности был Иран в 1946 году. Да вы что? Были такие серьезные геополитические метаморфозы, Америка, ядерное оружие. Да нет, Англия, Иран, 1946 год на театре военных действий, про который никто даже и не обернулся бы. Да что это, какой Иран? Да кому это интересно? Иран враг, Иран всю жизнь враг. А на Востоке принято, помните, с поколения в поколение, как армяне никогда не забудут резню 15 года турков и не простят их в веках. Вот века пройдут и не простят. Иранцы никогда не простят Советский Союз, Шурави, Красную Армию и нынешнюю Россию. И сейчас Иран едет поговорить, подписать договор, но у Ирана есть свое видение мира. И абсолютно изумительно, потому что все же привыкли, что с Россией как с западней попал и после этого не выбрался. Любой, кто так или иначе аффилирован с Россией, сотрудничает с Россией, как-то зависим от России, уязвим полностью и зависим на 100%. Уж если ты дружишь с этими липкими русскими, то ты прилипаешь к ним целиком, как муха. Та самая, которую, собственно, этой клейкой лето и ловили. И тут очень странно. А что, Иран другой? Конечно, так он и был всю жизнь другим. На него никто не обращал внимания. Иран никогда не был другом России, другом Советского Союза. Он всегда оставался очень враждебным. Сейчас ему нужно, ему выгодно. Ему невыгодно признавать Крым за Россией. Он не будет этого делать. У Ирана вообще своя политика, своя голова на плечах, свое миропонимание и свой список врагов, где в самом верху, конечно же, Россия. Но чуть выше там все-таки Америка, чуть выше там все-таки Израиль, чуть выше там мусульманские соседи, которые почему-то позволяют себе тоже дружить, например, с Израилем. Но рассчитывать, что Иран в силу его ничтожества, уязвимости, слабости и религиозного безумия перестал быть государством? Нет. Перестал иметь собственный взгляд? Нет. Не имеет собственной внешней политики? Нет. А с Россией 17 числа бумажки подписывать будет человек, который ненавидит, презирает и при первом же удобном случае обязательно ударит в спину. Но сейчас это невыгодно. Сергей, возвращаясь к теме встречи, возможной, Трампа и Путина, и вот вы уже сказали, что Путин готов встречаться только с Соединенными Штатами Америки, так сказал его род Песков. Они не готовы там говорить с Брюсселем, с Европейским Союзом, потому что они не считают нужным. И вот что интересно. Понятно, что субъектность Украины и существование Украины Путин и Россия не признают. А вот как вы считаете, Трамп, он признает субъектность Украины? Соединенные Штаты признают субъектность Украины? Или нужно отделять США и Трампа? Это, конечно, не всегда одно и то же, хотя Америку никто не спрашивает, и до тех пор, пока есть Трамп, слышать будем только Трампа, и точка зрения будет только Трампа.
С Трампом не очень понятно, потому что о существовании Украины он узнал не так давно. Пока он за нее заступался и говорил, что это очень легко решаемая проблема, он на карте-то не видел, где она. Это он только теперь начал размышлять, и все равно Гренландия и пожары в Лос-Анджелесе ему оказались интересней. И если в этой партии, которая только ради соблюдения лица, и ни в коем случае не ради выгоды и победы Украины, нужно будет ее сдать, Трамп ее, конечно, сдаст. Безотносительно того, есть какая-то субъектность, какая-то государственность, какая-то ценность, какая-то самостоятельность, есть ли вообще Украина. Торгануть чем-нибудь для Трампа это нормально. И если сделка будет выгодная, не будет никакой Украины. Безотносительно того, вот в эту секунду, например, субъектность ее он признает или нет. Сергей, если вспоминать о таких вот премьерах, как Фицо и Орбан, да, их страны в Европейском Союзе, но вот в последнее особенно время мы бачим, они активно летают в Москву, они активно говорят, что вот такой негодяй Зеленский, он перекрыл газ с России через Украину в их страны. Как вы считаете, они на крючке в Кремля или они на каких-то деньгах, материальная заинтересованность, или они так вот делают ставку на Москву, и что Москва в будущем будет номер один в этом регионе, я имею в виду как минимум на Восточной Европе? Они соседи по коммуналке, которые точно знают, что алкоголика из соседней комнаты не выселят, и нужно с ним, если уж не самогонку ему приносить к празднику, то, по крайней мере, вести такие добрососедские отношения, что он тебе колес не проколол и тебе в суп какую-нибудь отраву не подсыпал. И здесь мы видим больше исторической паники, ужаса и хорошей, вколоченной исторической памяти, когда что Венгрия, в данном случае ее премьер-министр, что Словакия, в данном случае ее премьер-министр, помнят, что такое Красная Армия, помнят, что такое русский штык, и помнят, что такое советская власть. Ну и социализм, они тоже помнят. Они этого не хотят. И чем больше Сталин был зверем, тем больше воплей его восхваления доносилось где-то в районе каблука, который стоял на глотке у очередного оравшего. И у Венгрии, и, кстати, у Сербии и у Словакии один и тот же синдром сталинского каблука на глотке. На всякий случай такая прогиб-защита. Давайте мы вам окажем внешнеполитические услуги. И тут уже выясняется, что и рукопожатен новый Сталин, который, конечно, не Сталин, а всего лишь навсего Путин, и международные отношения с ним не прекратились, и Европа цивилизованная, гуманная, в том числе из ЕС, с ним по сию пору находится в диалоге. Путину это на руку. Путин трусов использует. ФСБ, НКВД, КГБ, они всегда работали именно так. Они охотно совершенно покупали, а когда нужно было, покупку сдавали. Поэтому, если нужно будет сдать, конечно же, сдадут. Но на сегодня ужас одних является выгодой для других. Сергей, также хотел бы вас спросить, вот война России в Украине, это война Путина, это персонально его война, и к чему я веду? Если остановится эта война, если будут какие-то решения, да, понятно, уже очевидно, что эти решения не будут полностью удовлетворять Украину и, очевидно, Россию. Но я тоже, если честно, не вижу причин, почему Россия должна останавливаться. Но все же, это его война или это война всей России? Это чисто путинская война, и мужики охотно разойдутся по домам. Собственно, по сию пору они никак и не могут выстроиться в те самые очереди военкомата, о которых рассказывают в телевизоре, когда 1000 человек в день, потому что они ждут длинного рубля, а не патриотического призыва для того, чтобы взять и отомстить, взять и, наконец-то, вернуть сам русский язык в качестве основной нормы в Украине и вообще научить Украину жизни. Да, совершенно не собираюсь этого делать. Есть выгодное предложение – поехать поставить забор где-то в Подмосковье. Есть еще более выгодное – положить кафельную плитку в Ленинграде, в Санкт-Петербурге. Есть совсем выгодное предложение – поехать убивать украинцев. За него платят гораздо больше, чем за кафельную плитку или за забор. Но могли бы заплатить побольше, поэтому сидим. Но при этом Путин, конечно же, это человек, которого население России, оно же электорат, безоговорочно поддерживает. Потому что в психологии убогого человека уважение – это власть и возможность взять и ударить в глаз соседа. И когда никто, ничто, и жизни у тебя никакой, но ты представитель великой страны, которая может взять
и уничтожить кого угодно. То есть она может нагадить, что там, корейцам каким-то, украинцам каким-то, полякам. Да мы вообще всем навешаем. Величие поднимает планку самооценки. Жить не умею, работать не умеет, сапоги прохудились, крыша давно, дырявая, жена ушла к другому, зарплату в последний раз видел 5 лет тому назад, но великий, потому что страшный, потому что Путин, а Путин правильно, он мой президент, он еще пошел вот там, и вот здесь, и еще в 10 местах он нагадил. Вот это правильно, я бы тоже бы так же сделал, будь я президентом. Ну, ты же не ради того, чтобы созидать, библиотеки строить или там больницы какие-то, президент. Ты для того, чтобы всех запугивать, держать в страхе, гадить и глумиться. И вот здесь полнейшее совпадение портретов. Эти люди действительно за него. А война им не интересна. И никак и не получается спеть по новой, по тем же самым нотам идет война народная, священная война. И не народная, и не священная. И как только методом стоп-крана, неважно, это будет американский стоп-кран, украинский стоп-кран, но тем не менее войну остановят, мужики спокойно разойдутся по домам в поисках следующей халтуры. Ну что, может, в Северную Корею поехать повоевать, там кого-нибудь убить надо. А на Сирию не берут? Ну ладно, мы бы сирийцев бы поубивали. Ну что ж, придется привычное кафель класть, там, если что, отбойным молотком работать. Хотя, конечно, неохота. Ну, так уж и быть. И здесь, опять-таки, двойственность. За президента, но не за все дела президента. Потому что дела президента, это, конечно, царю Царева, кесарю Кесарева. Нам там, мужикам, попроще. Нам бы водочки, да нам бы зарплатку. Зарплатки нет, ну хорошо, халтурка. Но вот насчет убивать, тут надо раскачаться, тут надо бы еще выпить. Проще что-нибудь такое незатейливое. И война именно в этой связи останавливается практически по Трампу. Не то чтобы одним телефонным звонком, но насчет «война, стой» раз-два. И тут же все выдохнули и по домам. Сергей, как вы считаете, после Путина, Путин же или он вечен, ну, после Путина, будет ли развенчание культа личности Путина, как и было с Сталиным, как и было с Хрущевым, как и было с другими лидерами? Я имею к чему веду. Будут ли показывать в России и рассказывать, что этот человек убийца, этот человек пролил много крови, и этот человек никакой там не достоин быть где-то там, я не знаю, на каких-то школьных там линейках или где-то в портретах? В России нет общества, поэтому что продиктует телевизор, то и будет. Если победит после того, как после Сталина Хрущев тоже не сразу, после Брежнева Горбачев тоже не сразу, после Путина тоже не сразу что-то произойдет. Это будет оттепель. Россия никогда не изменится. Россия в веках абсолютно незыблемая, абсолютно одинаковая, абсолютно реальная угроза для себя и для окружающих. Но будет через какое-то время, ну, условно говоря, после Путина будет там какой-нибудь там Медведев, потом какой-нибудь Патрушев, и потом случайно, совершенно так получится, что просто проспали. Появится очередной Горбачев, очередной Хрущев. Собственно, что Горбачев, что Хрущев, это были люди, на которых делали ставку как на реформаторов партии и системы, а никак не на разрушителей и создателей чего-то нового. Что одного, что другого позвали, только ты нам, пожалуйста, милый человек, сохрани все как было. Ну, чуть-чуть фасадик перекрась, поднови и заборчик поправь. А дальше мы живем так, как привыкли. И вот придет этот некий человек, и поскольку в России все зависит только от царя, все максимально централизовано, если он прикажет не любить Путина, развенчать Путина, если он дозволит оттепель, так оно и будет. Запрос общества никто не учитывает. Если наверху будет практически такой же, который не считает нужным касаться культа личности Сталина, Путина, Россия переживет спокойненько, передохнет вот этой новой перестройкой, новой оттепелью и вернется к своему привычному фашизму, к неуважению личности, к отсутствию прав и свобод, к диктату, к цензуре, к тайной полиции и к следующей войне, потому что Россия обязательно нападет. Не бывает иного. Россия всю жизнь воюет, не умея это делать и очень любя это дело. Уничтожая своих, теряя свою страну из последних сил. Вот когда в России все закончится, ресурсы закончатся, люди закончатся, последнее, что Россия бросит, это воевать. Есть она бросит сразу, пить нет, а воевать никогда.
А ездить на чем? Потому что вот китайцы, вот информация, впервые выдавили КАМАЗ с первого места на российском рынке грузовиков. Вот я знаю, что вы интересуетесь автомобилями, и хотел бы вас спросить, насколько это, Сергей, серьезный удар? Потому что я с своего детства помню, что КАМАЗ — это КАМАЗ. Вот здоровый такой, он всегда всюду есть. А вот в России КАМАЗ выдавали китайцы. 5 лет тому назад покупка любого китайского автомобиля — это был позор. Это было недопустимо. Если человек покупал китайскую машину, на него показывали пальцы, ему переставали жать руку и говорили: не, ну, слушайте, ну, вы видели, что с Петровичем случилось? Петрович китайца купил. Все. Обструкция. То есть человека вычеркивали. Это не просто позорище. Ну, too much в данном случае даже невозможно перевести с тем смысловым оттенком, насколько недопустимо было купить китайца. А сейчас все делают, видишь, а что, так и надо? А так, а все нормально? Да нормально, у меня китаец, да все хорошо. Эти люди, они всегда согласятся с тем, что им прикажут. Китаец, значит, китаец. Придет румын, будет румын. Придет швед, отлично, будет швед. Не любить будем никого из них. Мы будем презирать китайца, презирать румына, презирать шведа. В спину ему всегда гадить, в суп обязательно писать. Мы будем пользоваться, подчиняться и демонстрировать полнейшую покорность. На российском рынке там все приличные марки ушли. Хотя Мерседес по новой запустил завод. И санкции почему-то не мешают Мерседесу производить автомобили на своем мерседесовском заводе в Подмосковье. Вот не мешает. И корейцы, кстати, Hyundai тоже продает производимые в России машины. И Citroën продает произведенные в Калуге автомобили. Сегодня, уже в 2025 году. То есть, ну, какое-то количество приличного осталось, все остальное Китай. Китай заполонил собой легковой сегмент. Китай давно выбивал этого неудачного игрока, который, в принципе, для войны годится. Почему КАМАЗ хорош на войне? Потому что он одноразовый. Так же, как и солдат. Погиб, давайте следующего. В отличие от китайца, за которого заплатили, поэтому желательно, чтобы поработал. И просто на Китай никто не обращал внимания, он везде, в грузовом сегменте, там уже слышны литавры. В легковом пока только процентные победы, хотя если посмотреть, 70% рынка легковых автомобилей в России новых — это тоже китайцы. Но самое главное, что все теперь считают это нормой. А что, как-то по-другому было? Ну, раньше, конечно, Мерседес. Если что, продается, можно купить. А так и китаец сойдет. Китай везде. Россия, Советский Союз, они же несостоятельны. Они же на своих ногах-то не стоят. Даже когда нужно было тот самый газопровод Уренгой-Помары-Ужгород проложить в Европу, тот самый газопровод, из-за которого сейчас столько проблем и столько политических коллизий. Там же ни одного гвоздя советского. Там же все Германия. То есть Америка была против, а Германия поставляла трубы, потому что Советский Союз был не в состоянии для газопровода трубы у себя сделать. Труба — это такое сложное изделие. Знаете, какие заводы нужны? В России их не было в Советском Союзе. Все автомобили на стройках были Магирусы, все трактора были Камацу. Ничего не было советского. Ну, не говоря уже о том, что газокомпрессорные станции. И сейчас, в нынешней ситуации, все то, что из Европы было в России, из Америки было в России, из Азии, там та же самая Корея, Япония, покинуло из-за войны. Оно освободило площадку для Китая. Китай пришел, все это нормально взял, освоил. При том, что Китай — это точно такие же враги, как иранцы. У них не дружеские намерения, поэтому чем больше китайского сейчас будет, тем глубже мина закопана, а потом рванет так рванет. Но в России и с этим согласны. Потому что эти терпилы — это же люди без сознания. У них же нету никакой социальной солидарности. Когда китайские автомобили пришли в Германию, немцы, не сговариваясь, по умолчанию, устроили такой прием, что китайцы оттуда ушли и десятилетия боялись вернуться. Когда американскому потребителю, начинающие производить маленькие корытца, японские автопроизводители, в 50-е годы пришли со своими брендами, Subaru, например, американцы совершенно спокойно вынесли судебный вердикт. Автомобиль Subaru 360 автомобилем не является, ему запрещено по дорогам общего пользования перемещаться, максимум его ареал обитания во дворе, рядом с песочницей, в ранге педального автомобиля. И все. То есть зрелое общество, социализированное общество с очень серьезными горизонтальными связями, оно решает такие вопросы. Невозможно американца посадить за руль китайца. Не получится.
А русского, пожалуйста. Русский терпила, и русский думает, ну ладно, сосед-то как раз иномарочку себе модную не купил, а у меня, хоть и китаец, зато не как у него. Я-то смотри, как выиграл. Россия состоит из эгоистов, без памяти, без совести. Хотя проявления того и другого иногда бывают. Бывает, что озаряет, бывает, ведь в России, тем не менее, несмотря на этот совершенно жуткий ландшафт и генетический фон, все равно появляются гении, все равно появляются люди с совести, все равно появляется интеллигенция, все равно появляются порядочные люди. То есть не получается вытравить полностью. Но когда дело касается таких, казалось бы, непринципиальных моментов, как всего-навсего твое личное потребление, здесь тем более не может быть никакой позиции. Ну и вообще, в принципе, нет. Потому что у соседа хуже, потому что у соседа нету, а потому что я первый парень на деревне. И в данном случае первый парень на деревне едет за рулем китайца. В основном теперь уже грузового сегменте тех перевозок, и в скором будущем полностью в сегменте легковых перевозок за рулем легковых автомобилей, частных или коммерческих, но тем не менее китайских. Так будет. И все с этим сейчас согласны, и впредь будут согласны. Сергей, как всегда, большое вам огромное спасибо за этот разговор. Спасибо, что вы все доступно объясняете и проясняете, и называете вещи своими именами. Спасибо большое. Слава Україні. Героям слава. Що ж, мене звати Ігор Гаврищак, був гість наш, це є ведучий Ходорковський лайф і громадський діяч, це Сергій Сланян. Будь ласка, поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться і, звичайно ж, поділіться нашою розмовою.